Я держу тебя, сын мой, за правую руку и веду тебя узким, но верным путем. Если жизнь не доверишь, как лучшему другу, то во всех искушениях мы будем вдвоем. Я твой щит и опора в скорбях и печалях, я твоя неподвластная бурям скала, я покров твой от зноя и милость без края, над тобою простерта десница моя. Я тебя поведу через бурные воды, но доверься, они не потопят тебя. Через пламя огня поведу тебя, чтобы ты навеки познал, как люблю я тебя. И в печи, что раскалена в семь раз сильнее, и во рву, где голодные звери рвут, и когда ты услышишь проклятье семея, моя милость и сила тебя проведут. Когда будут тебя обвинять и злословить, когда будешь гонимой за правду мою, лишь одно нужно знать и всегда это помнить, что тебя я за правую руку держу. Не смущайся, дитя, тесноты и болезни, ведь когда ты отвлекся, опасность близка. Это я через них твою руку покрепче и надежнее сжал, сохраняя от зла. Я тебя переплавлю в горниле страданий, но при этом всегда буду крепко держать. Я хочу, чтобы ты посреди испытаний мою силу любви до конца смог познать. Я, Господь, избавляю от бездны греховной и веду тебя долиною плача. О, дитя, принимай, человек не опора, утешение, сила, опора лишь я. Уповай на меня и храни свое сердце от неверия, зла, обиды и ропота. Не давай для обиды и ропота места, они душу твою разделяют со мной. Ободрись и воспрянь утешением небесным, я за правую руку с любовью держу, и в послушании и в последнее время от ветра учений и греха обольщений тебя я храню. Ожидается час притеснений от зверя. Первый выйдет из моря, второй из воды. Я сжимаю, мой сын, твою руку сильнее, освящаю тебя помазанием крови. Я объемлю тебя, и для брани грядущей буду мужеством, силой тебя и щитом. Ощущай свое сердце от ноши гнетущей, находи среди себе пищу в ученье моем. Я провел уже многих, и ты не смущайся, тебе нужно лишь только держаться меня. В послушании полном всем сердцем старайся днем и ночью искать непрестанно меня. Я держу тебя, сын мой, за правую руку, я тебя наставляю учением своим. Покорись моей истине, Божьему духу, и без страха иди по следам лишь моим. Я веду тебя мимо земных развлечений, я тебе приготовил прекрасный чертог. Не страшись, о дитя, за меня поношений, я тебе помогу, я отец твой и Бог. Я держу тебя, сын мой, за правую руку, я тебя умоляю, держись за мою. Если жизнь мне доверишь, как лучшему другу, то наследовать будешь обитель в раю. Аминь.